Орфический гимн 82 во славу южного ветра Ноту, произнесен возле башни ветров в Афинах. Влажной дорогой летя, порывисто, быстро, скачками, крыльев стремительный взмах, то туда, то сюда устремляя, с тучами мокрыми вместе гряди, а дождей породитель. Житель воздушный, тебе от Зевеса даровано право слать дождеродные тучи на землю с ненастного неба. Вот мы и молим, блаженный, тебя, на мать нашу землю, дождь плодородный послать, приняв приношение наше.